Приидите, поклонимся Цареве нашему Богу. Приидите, поклонимся и преподем Христу, Цареве нашему Богу. Приидите, поклонимся и преподем самому Христу, Цареве Богу нашему. Умягчи наши злые сердца, Богородицы, и напасть ненавидь нас угаси. И всякую тесноту души нашей разреши, на Твой бы святый образ взирающий, Твоим страданием и милосердием о нас умиляемся, и раны Твои лобызаем, стрел же наших Тебя терзающих ужасаемся. Не дашь нам, Мати благосердия, в жестокосердии нашим и от жестокосердия ближних погибнути, Ты бы сего истину злосердец умягчения. Избранней Деве Марии, превыше всех дщерей земли, Матери Сына Божией, ей же дадеся спасение мира, с умилением взываем, возри на многоскорбное житие наше, воспомяни скорби и болезни, и же претерпела еси, яко наша земнородная, створи с нами по милосердию Твоему зовем Ти. Радуйся, многоскорбная Мати Божия, печаль нашу в радость претворяющая, и сердца злых человек умягчающая. Ангел, возвестивый пастырем Вифлеемским о Рождестве Спасителя мира, и с ним множество небесных сил восхваляющих Бога, поющих славу Вышнюю Богу, и на земле мир, человеце благоволение. Ты же, Мати Божия, не имевшая где главу преклоните, за не небе местного обители, родила сына своего, первенца вертепи, и, повив его пеленами, положила в яслях. Тем же скорбь сердца твоего познавая, вопием ти, радуйся дыханием своим, сына своего возлюбленного согревшая. Радуйся предвечному младенце, перед нами повившие. Радуйся носители вселенные, млеком своим питавшие. Радуйся вертеп, у неба обратившие. Радуйся престол херувимский, соделавшийся. Радуйся в Рождестве и по Рождестве девы прибывшие. Радуйся многоскорбная Мати Божия, печаль нашу в радость претворяющая, и сердца злых человек умягчающая. Видя предвечного младенца повита, лежащего яслях, пришедший поклонить всему пастыре Вифлеемсти, глаголши, реченные им ангелы об отрочате. Мариам же, соблюдающийся глагол сия в сердце своем, по прошествии же 8 дней обрезан бе Иисус по закону Израилеву, як человек осмодневен. Воспевая смирение и терпение Твоей Богородицы, поем вечному Богу, Аллилуйя. Разум, имея в Боге утвержденный и соблюдая закон Господень, 40-й день, егда исполнился дни очищения, вознесся Иисуса в Иерусалим родители Его, дабы поставив его пред Господом и дать за него жертву по реченному законе Господнем. Мы же упием Богородицы Сиц, радуйся, Создателю Вселенной в исполнении закону храма Иерусалимский принесшая. Радуйся там и старцем Симеоном радостно сретенная. Радуйся едино чистой и преблагословенной в женах. Радуйся крест свой скорбями приукрашенный, усмирение несшая. Радуйся, волю Божию, не коли же прислушавшие. Радуйся, образ терпения и смирения нам собой явившие. Радуйся, сосуде, исполненный благодати Духа Святаго. Радуйся, родшая Сына Единородного Отца Небесного. Радуйся, многоскорбная Мати Божия, печаль нашу в радость претворяющая и сердца злых человек улегчающая. Силой свыше укрепляема была еси Мати Божия, егда услышала еси словеса праведного старца Симеона. Се лежит сей нападение и на восстание многим в Израиле. И в знамени пререкаемо, тебе же самой душу пройдет оружие, егда откроется во многих сердец помышления. Убачи скорбь, вели, пронзи сердце Богородицы и возопив горести Богу, Аллилуйя. Имеешь отчаяние погубить отрача, посла Ирод избить и вся дети, сущие в Вифлееме, и в пределах его от дуэлету и нижайше по времени. И же испытат волхвов. И все повелением Божьим, данным через ангела, во сне старцу Иосифу, бежа все святое семейство в Египет, и прибысь там и до смерти Ирода, чем же с умилением упиемте Богородица. Радуйся, всю тесноту странствия понесшая. Радуйся, яко все идоли подошли в стране египетской, невозмогши терпеть и крепости сын твоего. Радуйся, с нечестивыми язычники пребывавшие. Радуйся, из Египта с первенцем отроком своим и обручником в Назарет пришедшие. Радуйся со старцем Иосифом, древоделом в нищете жившее. Радуйся все время свое в трудах проводившее. Радуйся, многоскорбная Мати Божия, печаль нашу в радость претворяющая и сердца злых человек умягчающая. Буря скорби обдержа пречистую Матерь, егда возвращающимся им из Иерусалима, не обретоша бы в пути отрока Иисуса.
Сего ради возрастися, взыскующий его, и бысь в трех днях обретешь его в церкви, сидящий посреди учителей и послушающий их и вопрошающий. Веча к нему мать его, чадо, что сия сотвори нам атаку? Сия отец твой и аз болящий искахом тебе, и веча к нему Иисус, что яко искасти меня, невеста ли? Яко в тех, я же отца моего достать мне быть, ты же пречист, соблюдал еси глагол сия сердце своему пьющий Богу, аллилуйя. Услышала еси, Мати Божия, яко Иисус, прихождавший всю Галилею, уча на сонмище, проповедуя Евангелие Царства, исцеляя всяк недуг и всякую язву людях. И изыди слух его по всей стране, и придоши к нему вся болящая различные недуги и страстями, одержимые бесы, и расслабленные исцели их. Ты же, Мати Божия, ведущий пророчество, скорбящий сердцем, познавал еси, яко вскоре придет час, и когда Сын Твой принесет Тебя в жертву за грехи мира, тем же ублажаем Тебя, многоскорбную Матерь Божию вопиющую, радуйся, Сына Своего, на служение народу иудейскому отдавший, радуйся, скорбное сердце, но покорной воле Божией, радуйся, мир от потопа греховно спасший, радуйся, главу, древнюю змею стерший, радуйся, себя в жертву Богу принесший, радуйся, Господь с Тобой благословенный, радуйся, многоскорбная Мать Божия, печаль нашу в радость претворяющая и сердца злых человек умягчающая. Царствие Божие на земле проповедуя, обличавший Иисус гордость фарисеев, мнивших себя праведниками быти. Тем же слышавши притчи, разумевши, яко о ней глаголит, и искаши взять его, но убоявшися народа, понеже яко пророка его имеюху. Сия вся ведающая, скорбящая Богородица о сыне своем возлюбленном. Страшася, где не убьют его, а в горести упиеша Богу. Аллилуйя. Видевши нецы от Иудея воскрешения Лазаря и идоши к Иудеям и рекоши им, яко сотвори Иисус и речи им Каиафа, архиерей сей лету тому, уни есть нам, да един человек умрет за люди, а не весь народ погибнет. И от сего дня совещаши, да убьют его. Мы же вопием те чистые, радуйся, спасителю мира родше, радуйся, спасение нашего главизна. Радуйся от рождения, у матери спасу нашему, предозбранное, радуйся, Мати Божия, обреченной на страдания. Радуйся, благословенная, Царица Небесную соделавшаяся, радуйся, всегда за нас молящаяся. Радуйся, многоскорбная Мати Божия, печаль нашу в радость претворяющая и сердца злых человек умягчающая. Прежде проповедник Слова Божия, после же предатель Иуда Искариотский, един от обоюна десяти апостол, и дика архиереем предатель, хотя учитель своего. Они же, слышавши, обрадовавшися и обещавшие ему сребреники дать, ты же, Богоматерь, скорбящая о сыне своим возлюбленным, вопияла еси горце Богу. Аллилуйя! Воссияла еси последний вечер учеником Христовым, на ней же учитель умы, нози им, образ смирения показуй, и речей им, едино Твоя с предастами, яды со мною. Мы же горю Матери Божией сострадаем пием ей. Радуйся, Мати Божия, мукой сердечной истомленной, радуйся вся претерпевшая в уедоле сей многоскорбной. Радуйся в молитве успокоения находившая, радуйся все скорбящих радости. Радуйся утоление наших печалей, радуйся истины греховной нас спасающей. Радуйся, многоскорбной Мати Божия, печаль нашу в радость претворяющей и сердца злых человек умягчающей. Хотя явите любовь своего рода человеческому, Господь наш Иисус Христос на тайной вечере, благословив и преломив хлеб, даде своим ученикам и апостолам век, приимите, ядите, сие есть тело мое, и прием чашу и хвалу воздав, даде им глаголи, сие есть кровь моя, нового завета, я же за многие изливаемые в оставление грехов. Благодарящий милости Бога за милосердие его к нам, неизреченное, поем ему. Аллилуйя! Новые знамения, милость своя, яви Господь ученикам своим, обещай им послать инаго утешствие, Духа истины, и от Отца исходит, да свидетельствует о нем тебе же, Мати Божия, паки освященный Духом Святым, день Пятидесятницы, вопием сице, радуйся, Духа Святаго обиталище, радуйся, чертожи все святые, радуйся, пространное селение Богу Слова, радуйся, бисер божественный произведшее, радуйся, Рождеством Твоим райские двери нам отверзающие, радуйся, знамения милости Божией нам собой являющий. Радуйся, многоскорбная Мати Божия, печаль нашу в радость претворяющая и сердца злых человек умягчающий. Странно и прискорбно нам слышите, яко лобзанием предаде учитель свой и Господа Иуда Искариотский. Пиры же и тысячник, и слуги иудейские, взявши Иисуса и связавши его, и ведоши к первосвященнику Анне Первию,
по всем же Каиафе архиереуме. Матерь же Божия, смертного совета на сына своего возлюбленного ожидая, упияла Богу. Аллилуйя. Все иудеи, ведущие Иисуса от Каиафа, притор к Пилату, глаголющие его злодеем быть, Пилат же упроси его и глагол им, яко ни единой вины обретать нем. Мы же Матери Божией поношение, сына своего видящий, умильно упием. Радуйся, сердце горем истерзанное имевшее, радуйся, слезы о сыне своем проливавшее. Радуйся, чадо свое любимое, на судище преданное зревшее. Радуйся, вся претерпевшая без ропота, як раба Господня. Радуйся, стеняющая и рыдающая. Радуйся, царица небесей и земли, приемлющая мольтву раб своих. Радуйся, многоскорбная Мать Божия, печаль нашу в радость притворяющая и сердце злых человек умягчающая. Все роди блажатся, честнейшую херувим и славнейшую без сравнения Серафим, владычицу и Матерь Избавителя нашего, родством своим радость всему миру принесшая. Послежде скорбь, велию имевшая, видящая сына своего возлюбленного на поругание, биение и смерть преданного. Мы же, умиленные пение, приносим те пречистые, упиющие всемогущему Богу. Аллилуйя. Ведь и многовещанные не возмогут изрещи всех страданий тобой принесенных. Спаси наш, егда воине сплетши венец из терни, и возложишь на главу твою, и в ризу багряну облегшись о глаголах радости царей иудейских, и бияху тебя полонитом. Мы же, Мати Божия, страдания твоя познавай, выпьемте. Радуйся, сына своего биенного зревшая, радуйся багряницею и терновым венцем одеянного видевшая. Радуйся, Его же млеком своим питала Есе, терзаемого видевшая. Радуйся, страданием Его спострадавшая. Радуйся, всеми ученики Его оставленного видевшая. Радуйся, неправедными судьями Его осужденными зревшая. Радуйся, многоскорбная Мать Божия, печаль нашу в радость претворяющая и сердце злых человек умягчающий. Спасти хотя Иисуса, рече Пилат иудеям, есть и обычай в праздник Пасхи. Отпустите единого на смерть осужденного. Хочете ли убыть отпущу вам царя иудейского? Но все вы запиши глаголище, не сего, но вораву. Пославляющее милосердие Отца Небесного, и же так возлюби мир, яко сына соединородного отдал есть на крестную смерть, да искупит ны от вечной смерти. Выпием ему. Аллилуйя. Стена и ограждение, будь нам владычица, изнемогающим от скорби и болезни. Ты бы и сама страдала, если слышащий иудей выпиющих. Распни, распни его. Ныне же услыши нас, выпиющих ти. Радуйся, Мать милосердная, отъемлющая всякую слезу от люти страждущих. Радуйся, слезу умиления нам подающей. Радуйся, погибающих грешников спасающей. Радуйся, предстательству христиан непостыдной. Радуйся, от страстей нас избавляющей. Радуйся, сердцу сокрушенному отраду подающей. Радуйся, многоскорбная Мать Божия, печаль нашу в радость претворяющая и сердца злых человек умягчающая. Пение все умиленное спасителю мира приносим на вольное страдание шедшему и крест свой несшему. Воины же, пришедшие на Голгофу, попяши его, стояху при кресте Иисусе, мать его, Мария Клёпа и Мария Магдалина. Иисус же, видя в матери ученика стоящего, его же любляши глагола матери, жена, се сын твой. Потом глагол ученику се мать твоя. И от того часа поят и ученику свояси. Ты же, Мать Божия, обесчещена, видящая на кресте Сына и Господа, терзалася и сила пьющей горцы Богу. Аллилуйя! Сыне мой и Боже предвечный, творче всех тварей, Господи, как и терпишь на кресте страсти, чистая дева, плачущая глагольща. О страшном Твоем Рождестве, Сыне мой, паче всех матерей возвлечено бых, но, увы мне, ныне Тебя видящая, распалаюся утробою. Мы же слезы проливающие и в Тебе внемлющие, вопиемте, радуйся, радости и веселье лишенные, радуйся, вольные страдания Сына Своего на кресте видевшие, радуйся, чады свои, возлюбленные, уязвленным зревшие, радуйся, Агнец, зрящий чадо свое, яко агнеца на заклане ведомы. Радуйся, избавители язв душевных и телесных, язвами покрытого видевшие. Радуйся, сына своего воскресшего, из мертвых зревшие. Радуйся, многоскорбная Мать Божия, печаль нашу в радость претворяющая и сердца злых человек умягчающая. Благодать подашь нам, спаси всемилостивый, на кресте Дух Святой свой испустивый и согрешение наших рукописаний растязавый. Все свете мой сладкий, надежды и животе мой благий. Боже мой, угасывайся на кресте, дело стенящий глаголыши.
Подшись Иосифе к Пилату приступите и просите его снять из древа учителя своего уязвленного, дашь мне сего странного, и же не им где главу преклоните. Богоматерь же, видевшая сына своего бесславно, наго, на древе возопи, увы мне, чадо мое, увы мне, свете мой, душу пройди мне оружие по лечению. Праведно старца Семена. Мы же при чести Деви сострадающие пьем Богу. Аллилуйя. Поющим милосердие Твое, человеколюбче, поклоняемся богатству милости Твоя, Владыка. Создание Твое спасти, хотя смерть подъял еси, рече пречистая. На воскрешением Твоим спаси, помилуй всех нас. Мы же, Богородица, нас молящиеся упием, радуйся, мертвого зрящая, бездыханно преблагого Господа. Радуйся, лавзавший тело Сына Твоего возлюбленного. Радуйся, света своего сладкого, наго и уязвленно мертвец созревшая. Радуйся, сына своего гробу предавшая. Радуйся, плащаницу новую, тело его обвившая. Радуйся, воскресшим его видевший. Радуйся, многоскорбная Мать Божия, печаль нашу в радость притворяющая, сердца злых человек умягчающая. О всепетая Мать, изнемогающая от скорби у креста Сына Своего и Бога, внемли воздыханием и слезам нашим, умягчи злая сердца, восстающие на нас, избави от скорби, болезни и вечной смерти всех, уповающих на неизреченное Твое милосердие, и упящих Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. О всепетая Мати, изнемогающей от скорби у креста Сына Твоего и Бога, внемли воздыханием и слезам нашим, умягчи злые сердца, восстающие на нас, избави от скорби, болезни и вечной смерти всех, уповающих на неизреченное Твое милосердие, и упящих Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. О всепетая Мати, изнемогающая от скорби у креста Сына Своего и Бога, внемли воздыханием и слезам нашим, умягчи злые сердца, восстающие на нас, избави от скорби, болезни и вечной смерти всех, уповающих на неизреченное Твое милосердие, и упящих Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ангел, возвестивый пастырем Вифлеемским о Рождестве Спасителя мира, и с ним множество небесных воев, восхваливши Бога вопиюще. Слава Вышне Богу и на земле мир в человеческом благоволении. Ты же, Мать Божия, не имевши где главу преклоните, за небе место в обителях, родила Сына Своего, первенца вертепи, и, повив его пеленами, положила в яслях. Тем же скорбь сердца Твоего познавай, вопиемте, радуйся. Дыханием Своим Сына Своего возлюбленного согревшая, радуйся предвечного младенца, при нами побивший. Радуйся, носитель вселенной, млеком своим питавший. Радуйся, вертеп в небо обративший. Радуйся, престол херувимской, соделавшийся. Радуйся в Рождестве и по Рождестве девы прибывшей. Радуйся, многоскорбная Мать Божия, печаль нашу в радость претворяющая и сердца злых человек умягчающая. Избранней Деве Марии, превыше всех чрев земли, Матери Сына Божия, ей же дадеся спасение мира с умилением взываем, воззри на многоскорбное житие наше. Воспомяни скорби болезни, и же потерпела еси, яко наша земнородная. И створи с нами по милосердию Твоему, зовем Те, радуйся, многоскорбная Мать Божия. Печаль нашу в радость притворяющая, и сердца злых человек умягчающая. О многоскорбная Мать Божия, умягчение злых сердец и превыше всех чрев по чистоте своей и по страданию на земле Тобою перенесенному. Услыши воздыхание наше и умягчи сердца злых человек, восстающих на нас. Сохрани нас под кровом Твоей милости, иного прибежища и теплого пристати створай себе невемы. Но яко дерзновение мущико и же от Тебя рожденному, помоги и спаси молитвами Твоими всяк Тебя прибегающий, о них же молим и же поминаем, и все на Тебя надежду возложившие. Да непреткновенно достигнем Царствия Небесного, и держа со всеми святыми будем воспевать этой святую песнь в Троице Единому Богу всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Величаем Тебя, Пресвятая Дева, Бога избранная от раковицы, чтим образ Твой святый, им же точишь исцеление всем с верою притекающим.